Если у вас случилась простуда, и вы предполагаете, подозреваете, что у вас ковид, или он даже подтвержден уже, то можно использовать для того, чтобы быстрее выздороветь или заболевание протекало легче, 66-ю точку мочевого пузыря. Я прям себе поставлю в нее иголочку. Здесь против часовой стрелки. Если вы не занимаетесь профессионально акупунктурой, то покрутите зубочисткой против часовой стрелки. Берегите себя и своих близких. И не забудьте подписаться.